9 ноября 25 года. Вот моя машина стоит. Вот она, моя машина. Привязка к местности. Вот номерной знак. Вот. И вот Русанова Людмила Викторовна. Или не Русанова, она, я точно фамилию не могу точно вспомнить. Розанова. Вот оставляет костер на ночь. В общем-то погода сырая, но тем не менее вот этот дым идет. Вот. Вот этот костер горит здесь. Вот. Вот как это все будет разгораться, блин. Вот костер. Вот на ее участке. Не оборудован ничем, никого нет. За костром никто не следит. Вот тут сгнившая какая-то бочка стоит. Вот. И вот буквально в конце лета у них там какой-то пожар. Вот смотри, дым какой. Вот это все без присмотра находится. Вот. Вот тут куча хвороста. Как это, каким образом все это будет тут разгораться? То есть нужно ложиться спокойно спать и смотреть. Вот что может из-за этого быть. Может ничего не будет. Вообще погода влажная. Вот. Но тем не менее, вот взять, оставить вот так на всю ночь вот такую пожароопасную кучу, гореть без присмотра, даже на своем участке. Ну как так? Как так можно? Вот смотрите. Вот. Вот. Мало того, что это запрещено в любое время года делать, так это еще так делать с такими вопиющими нарушениями правил пожарной безопасности. Вот это что такое? В чем необходимость вот это вот поджигать вот здесь постоянно? Что это такое? Вот. Ну а если дым вот этот, вот, ну, например, в сторону ближайшего соседа, почему он должен жить вот в этом дыму, с этой свалки? Что это? Что это такое? Как так можно? Вот. Ну она, неужели человек не понимает, что этого нельзя делать? Категорически нельзя делать. Вот ее участок, вот ее забор весь. Вот характерный забор. Еще раз напоминаю, 9 ноября 25 года вот это происходит. И вот этот весь концерт, он продолжался. И с теми соседями они тут жгли, пока уже меры медицинского характера не были предприняты. Вот ей 66 лет, вот этой вот девушке. Вот, пожалуйста. Вот это все, вот. Вот он дым, вот он. Вот. Что это? Что это, болезнь или что это? Как это можно объяснить вообще? Ну, смотри, там что-то взрывается в этой куче. Вот она туда что накидала? И ушла. Спокойно спит.